В воде, особенно э, в емкостях в стоячей воде, микромицеты очень быстро размножаются. И нужно сказать, что э, они обладают невероятно высокой э, адаптивностью. У них способности выживать при любой ситуации. Я хочу просто напомнить о том, что Чернобыль – это большая трагедия была для нас, и люди страдают от этой Чернобыля, а микромицеты прекрасно адаптировались, и микромицеты выживали даже на вот этих радиоактивных частицах. В воду попадают, если мы посмотрим круговорот микромицеты, это воздух, это грунт, и это вода. Все, что есть в воздухе, все, что есть в грунте, все попадает в воду. У нас существует очень много систем для очистки воды. И действительно, вот в этих отстойниках уже, которые очищаются, вода более-менее нормально идет. Но когда она транспортировка воды, и особенно когда эта вода попадает уже в квартиру, она превращается действительно в нечто вредное для человека наши трубы не выдерживают. У меня есть вот срез этих труб. И что главное, что микромицеты и бактерии, у них свои взаимоотношения, они, так сказать, в ассоциации, и они образуют биопленки. И вот эта биопленка находится внутри трубы, от нее избавиться практически невозможно. И это ржавая труба. Мы можем заразиться, когда пьем, воду в душе. Между прочим, за границей очень много работ, которые показывают, что вот в душах можно аэрозольное тоже заразиться. Как степень обработки? К сожалению, мало того, что сами микромицеты очень термостойкие, вот те токсины, которые они выделяют, они не подлежат, то есть они не разрушаются при высоких температурах. И поэтому вот такое вот убеждение, что если мы испекли там пирог из гнилых яблок или в муке был, были микромицеты, что очень, сегодня очень часто случается, потому что у нас неправильные условия чаще всего хранения, и уже был фильм, в котором мы все это показали. Вот степ-бай-степ как сохраняются микромицеты. Поэтому, естественно, это особая проблема. И для того, чтобы вот нам прийти к такому какому-то единому решению, как нам справляться с водой или с продуктами, с микромицетами, зараженных микромицетами, нам действительно нужны определенные системы, определенные фильтры, которые будут эти микромицеты, на них будут оседать они.